Пиздец. Ты ж болеешь. Нахуй ты антигриппин налила, нужно ли нолить? Ты мне даже не сказал, выздоравливай. Я тебе сказал. Не, я просто тоже болею, поэтому. Но если ты болеешь, то другим, кто болеет, не надо говорить выздоравливай. Нет. Это ну, такое правило, да? Нет, не в этом суть, а просто, ну, забыл. Забыл, блядь. Ну что? Я сейчас вообще без трусов сижу, блядь. Потому что еле плакать.